день, дорогие друзья! Меня зовут Анна Громова, я дизайнер интерьеров. Сегодня я хочу рассказать про наш прекрасный проект, который называется «Весна в Иславском». Название это не случайно, потому что мои клиенты выбрали этот дом в разгар пандемии. Она была весной, эта идея к ним пришла в голову впервые весной, поэтому мы так решили назвать этот проект, тем более он получился такой очень весенний, очень живой, очень яркий и, как мне кажется, вдохновляющий и по-настоящему солнечный. Это все то, что бывает весной у нас с вами. Заказчики, мои давние клиенты, мы с ними сделали уже 2 квартиры, и они с радостью, я была с радостью услышать от них звонок и в просьбе помочь им в поиске дома. Мы искали дома вместе, смотрели, я им помогала в этом вопросе, и, конечно, когда мы оказались конкретно в этом месте, влюблены были все сразу единогласно, было принято решение покупать этот дом и строить его. Изначально дом был просто бетонной коробкой, здесь не было ничего, но очень было правильное и разумное архитектурное решение дома. То есть проектировщики сделали свою работу великолепно. Нам осталось это пространство оживить, чем мы занимались. Изначально, когда мы общались с клиентами, я узнавала техническое задание. В техническом задании камин не звучал. То есть для моих заказчиков казалось, что камин – это какая-то такая вещь, которой они пользоваться не будут. Но так как в доме уже был проложен дымоход, отказываться от него было совершенно бессмысленно, и мы приняли решение, что камин все-таки будет. Так как дизайнеры, люди увлекающиеся и очень любопытные, естественно, я была когда-то там подписана на Керамика Декор и видела работы, и сотрудничество наше ждало своего проекта, ждало своего часа, и оно случилось. То есть я сразу предложила клиентам, когда уговаривала их на камин, зайти на сайт Керамика Декор, посмотреть работы, рассказать про изразцы, потому что, конечно, изразцы – это уникальное наследие нашей культуры, и очень здорово, когда люди слышат и понимают и хотят какую-то вот частичку действительно настоящего русского привнести в свой интерьер. Я влюбилась в коллекцию Art Nouveau, показала ее своим заказчикам, клиентам, и они единогласно сказали: да, нам очень нравится. И вот так сложилась эта история, и более того, этот камин и эти изразцы потянули за собой весь последующий интерьер. То есть, если вы посмотрите, здесь все в таких вот тонах, оттенках. В общем, камин сыграл свою решающую роль вообще в концепции всего оформления дома. Поэтому я очень рада, что нам удалось посотрудничать. Я немножечко там вносила изменения в коллекции, это возможно, да, то есть я делала немножко другие изразцы, другого цвета, мы немножко экспериментировали, что-то меняли. Это прекрасно, когда есть возможность открывать что-то новое, создавать, творить. В общем, как итог, дом был достаточно быстро завершен, строительство дома. В рекордные 6 месяцев из бетонной коробки это превратилось в полноценный интерьер. Монтажом камина, портальной части, установки топки занимались специалисты Керамика Декор. Моей личной просьбой было установить дровник скрытого, так можно сказать, монтажа для удобства, чтобы дрова не хранились где-то отдельно, а были спрятаны, их было очень удобно доставать. Здесь достаточно такое хорошее пространство для хранения дров. И удобно их все время, конечно, подкидывать в топку. Что касается, что бы я еще хотела выделить, конечно, это наши прекрасные чугунные решетки. Посмотрите, какая красота. Вот так и веет от них каким-то, не знаю, старинным особняком, да, вот что-то такое сразу приходит на ум, и опять эта история, опять это про наше наследие. И посмотрите, обратите внимание на пол, вот это защитное покрытие, которое у камина кладется, мы сделали не плиткой, как это часто принято делать, а чугунными плитами. Когда мы увидели вот эту вот плиту ручной работы, тоже не могли отказать себе в удовольствии приобрести. Ну и, конечно, сами прекрасные изразцы, вот они такие все яркие, радостные и радуют глаз, и все это вместе
прекрасно сочетается и доставляет невероятное, мне кажется, эстетическое удовольствие наблюдать этот камин. Вот. Монтажные работы длились недолго, все в срок, быстро, качественно. Редко встретишь подрядчиков, которые выполняют свою работу с первого раза. Вот Керамика Декор, спасибо вам большое, что вы свою работу выполнили с первого раза, без ошибок, без переделок, без каких-либо там нареканий. Это очень важно, это сохраняет нервную систему дизайнеру и, конечно же, нашим любимым заказчикам. Мои прекрасные заказчики здесь встречали уже Новый год. И, конечно же, Новый год они встречали с камином. И теперь, когда вот мы с ними общаемся, и сейчас вот увиделись, они говорят о том, что используют камин практически ежедневно. Вот так вот из вещи, казалось бы, необходимой, это переросло в такой в семейный по-настоящему очаг и превратилось в настоящее сердце дома. Так что, друзья мои, заказывайте камины в загородные дома, это прекрасно. И обязательно, мне очень нравится, конечно, решение с изразцами, потому что я как-то делала камин из мрамора, ну, там требовало свое пространство другого решения, но это было совсем не то. Изразцы и камин – это неразделимые вещи. Мне кажется, это так приятно, тактильно даже ощущать, а уж любоваться, само собой, разумеется. Спасибо вам большое. С вами была Анна Громова.